Надо благодарить Господа за скорби и за все то, что Он нам дает, и принимать ее как Божью милость. Как бы здесь не было плохо, говорит Серафим Саровский, лишь бы там было хорошо. Вот тут отдайте им до последней полушки, чтобы там не истязали нас. Спасетесь, говорит апостол Павел, уже как бы из огня, но лучше туда не попадать. Там одна минута, как вечность, там время другое. И вот эти вот молитвы, которые читаю на здравие, хорошо бы их как можно больше назвать имен, которых вы знаете, болящих, людей, которые находятся сейчас в тяжелых положениях, в тяжелом состоянии. Это есть любовь, которая покрывает множество грехов, когда мы называем их и сочувствуем, и соболезнуем человеческому состоянию воли того или другого. Будьте милосердны, говорит Господь, яко Отец ваш милосерд есть. Он посылает дождь на праведных и неправедных. И всем благотворить одинаково. Любовь покрывает множество грехов, сказано. Поэтому и призывает Писание наше. Заповедь новую даю вам, говорит Господь. Да любите друг друга. Если в Ветхом Завете была месть, то здесь и за врагов ваших молитесь. Всем желайте добра. И будьте в Боге. Слушайте сейчас молитву. На начало дела. Всех называйте труждающихся, обремененных, те, которые сегодня в трудах будут, и которые бывают всегда в трудах. Подавайте записочки за покойников, выручайте их. Кто читает псалтырь, большое дело делает. Не грузитесь именами, потому что вы не прочитаете псалтырь, а одним словом на каждой славе. Спаси, Господи, живых и помилуй мертвых. И дальше ценно псалтырь. А если вы нагрузитесь именами, вы силы потеряете и время, и псалтырь не прочитаете, и малая польза с этого будет. Имейте на все рассуждение. Прежде чем встать на молитву, призовите ангела-хранителя. И в течение дня на всякое дело начиная. Святый ангел-хранитель мой, моли Бога мне грешно. Хоть сильно, хоть несколько десятков раз. Сколько сможете. А то хотя бы 2, 3, 5 раз. Тогда и благие мысли полагаются на сердце. И ангел-хранитель присутствует, не дает врагу нападать чрезмерно. Но если Господь и попускает помыслы, то знайте, что это борьба. Это зачитывается очень ценно. В потериках это сказано. Для укрепления нашей веры. Вот, Господи, написано то, что Ты о каждом из нас заботишься о спасении. Как Ты обо мне, Господи, заботишься.
И вот нашла на него дрему. И видит он себя на правилах, этот подвижник. И множество демонов его окружили в разных мастей, разных направлений. А сверху голос: не давайте ему здесь на земле покоя. И вот тот искушает в одно, тот искушает в другое. И показал этому подвижнику, как Господь за нас печется о нашем спасении. За труды плоды, помните это. Даром Царствия Небесного не дается, а лишь нудницы наследуют его. И говорит Господь: идите узким путем, широкий ведет в погибель, а тесный ведет во спасение. Трудящегося любит Господь. А если мы кое-как, да торопливо, да рассеяно, да кое-как, как на продажу, конечно, это малоценно. Сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Во всем понуждение должно быть. Кто спасается. Но и тоже с рассуждением. Если ангела-хранителя призывать, тогда врагу нет места. А если его не призывать, тут враг как тут. У него есть и молитвенная дубина, и постовая дубина. Это выглядит как? Вот ты прочитала вот 2 акафиста. Во, а ты вот и 3 прочитала. Прочитала и 3. Во, как ты достиг человека. Ты вот сколько прочитал. Да еще и умиление пошлет проклятый. Так хитро, что вроде бы как для Бога. А это не для Бога. Это его тешит. Такая молитва. Если ангела-хранитель не призвать, это 100% прелесть пойдет. Также и поклоны посильно и с рассуждением. Кто хочет поститься в понедельник, не добирайте всего лишь 5 ложек еды. Чуть-чуть с недобором. Сразу чуть-чуть. А потом наращивайте, если вы хотите. Постепенно. Когда втянетесь больше, когда втянетесь больше. Ну и лед не сразу же тает. Также человек поднимается в меру возраста. А если ревность большая, а возраст мал, то тогда уже пойдет перекос как бы. Уже тогда врагу нравится. Но это для подвижников говорю. А для мирских, то хотя бы скажу только несколько слов. Воскресные праздничные дни. Ничего не разбирайте. Вот там слышала вот такой священник, а вот там такой, а вот там эдакой. Где у вас есть расположение сердца, туда идите. Одним словом, куда не идите, только по этим воскресным праздничным дням, дома не сидите. Вот это понуждайте себя. И если
понуждает человек, даже и будучи нездоровым, а идет в храм и понуждает себя, то зачастую по дороге недух его оставляет. Недух этот наводит дьявол, лень, нерадение, и чтобы только повредить спасению. Как мы слышим, как лев рыкающий, кого поглотить, кого ввести в грех. Слушайте молитву на начало дела. Господи Иисусе Христе, Сыне родный, безначально Отца Ты рекался и причту усты Твоими, как без меня не можете творить ни часов. Господи мой Господи, веры души в сердце, пребываю в радость. Помоги рабам Твоим, назовите имена все дело нами начинать, всякое доброе дело начинать. О Тебе самом совершите во имя Отца и Сына и Духа. И удовлетворяющую молитву врачей слушайте, те, которые в недоразумениях разных бывают, в ссорах, в неприятных, в скорбях, которых где обманули, кого обокрали, кого кто потерял. За все благодарите Господа. Благодарите, Владыко человеколюбца, Царя веков и подателя благих, разрушившего вражды с предостений, и мир подавший роду человечеству, даровавший ныне мир рабом Твоим, назовите имена своих близких своих, во вражде сущих. Который не страх Твой друг от друга любовь утвердил, гаси всякую распрю, а Ты вся разлад соблазн, и Ты всемирность, Тебе славу славе, Отцу и Сынскому Духу, ныне и присно веков. Аминь. И на здравие. Владыко, сидящий врачу душ телес, смиряя, вознося и наказы паки, исцеля раб Твоих, назовите имена своих и близких своих, тех, которые немощные, которые болящие, скорбящие. Немощи слушай под милости Твоей, прости мышцы Твои, исполни исцеление врачбы, исцели их, поставляют от рай немощь, забрить духу немощь, забрить духу немощь. Забрить духу немощи, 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 забрить духу немощи. Отстави от них всякую язву, всякую болезнь, всякую рану, всякую гневисть, трясовисть. Аще есть в них совершение беззакония. Ослаби, оставь, прости, Твора человеколюбие. Ей, Господи, почти создань Твое, Христе Иисус, Господи нашим. Тем же подавай державе великолепие, ныне и присно веков. Аминь. И заклинательную молитву, кто находится поражен демонической силой. Бог Богов и Господь Господей, огненный чинов Творец и бесплотных сил хитрец, и небесных над небесных небожных. Еже не видит ни один же человек, ниже видите может. Еже боящая вся тварь, разгордевшаяся иногда архистратига, со своей службой слушания отвергшись верно землю. И с ним ангелы бесы злобы бывшего тьмы преисподней предавы. Даже заклинания страшными Твои совершаемы в развалыте с лукавстве. И всем сподспешникам я свышней светлость. И обрати набежай, братья набежай, братья набежай, братья набежай. Обрати набежай, братья набежай, братья набежай, братья набежай. Заповежьем отыди оттуда. Дабы ничто же вредно содеял, надо принести крепость знаменуя. Наступай на змею, на скорби, на всю силу врача уже повелел. Требуется величаться, отца дыханца страстас. Пречестное великолепие имя Ты, Отца, Сын, Духа, ныне и присно веков. Аминь. Неопустительно читайте утренние и вечерние молитвы. Как бы вы ни уставали бы, но понуждайте себя в течение дня держать Иисусову молитву. Ценны они тем,
эти молитвы названы, что утренняя молитвы дают благословение на целый день, а вечерние прощаются грехи, которые были в течение дня. Но не смертные грехи, а текущие. Если читать, понуждать себя, то большая в этом ценность спасения. А самое главное, держите Иисусову молитву. Только она ушла, снова ворочайте. Только ушла, снова ворочайте. Это будет сокращаться больше и больше время ухода ее, пока не перейдет в постоянную. Этим достигали большой величины подвижники. Ведь сейчас семинарии и академии, и аспирантуры, а тогда ведь брали из уст в уста. Но кому Господь благословлял? Одному давалось больше, другому меньше. И глядят, те, которые одаренные люди, тех рукополагали во священники, диаконы и архиереи. Не было же такого, вот, как уже когда окрепло православие, тогда уже появились и заведения духовные. А иные достигают, и не зная того, у него скрытые добродетели внутренние, и его Господь своим промыслом от рождения уготовал служить. И то, что определил Господь, 10-й дорогой не обойдешь. Все равно к этому придешь. А если не дал, а человек силится достичь этого, какие бы усилия он ни предпринимал, не достигнет никогда. Твердо помните, все Он, все им и все от Него. Да благословит вас Господь верой и упованием на Господа нашего Иисуса Христа. Запейте водой.